Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the head. Настал тот день, когда у нас на ремонте 126-й мотор. Любой владелец Приора со 126-м мотором прекрасно знает, о чем сегодня будет речь. А речь сегодня будет о замечательном ресурсе и о масложоре этого двигателя после 80 тысяч километров. Вот. Ну, головку я здесь уже снял. Картина везде одинаковая. Система вентиляции картеров на всех вазах. Это больная тема. Все шланги затвердевают, теряют герметичность, и вентиляции нету. Здесь все черное, то есть распредвал в слое угля. Прижимная плита в слое угля. Вот здесь должен быть алюминиевый белый цвет. Естественно, здесь все в копоте. Но это нормальное явление, про это мы сейчас говорить не будем, то что здесь вот везде слой угля. То есть, ну, это как бы нормально. А говорить будем про поршневую. Вот. Вообще у меня выработался такой рефлекс, наверное, даже не рефлекс, а традиция. Если приезжает машина со 126-м мотором и с пробегом больше 80 тысяч километров, я всегда вытаскиваю щуп. И как бы не соврать, в 80% случаев щуп или сухой, или капелька масла имеется на кончике. Вот. И при снятии головки всегда видим одну и ту же картину. Четвертый цилиндр, самый термонагруженный. Видим вымытые кромки. Это говорит о том, что масло вытеснялось из-под жирового пояса, попадало в зону горения и вот эти кромки вымывало. То есть вот здесь вот мы видим свежее масло, свежее и хороший слой этого масла. То есть, я думаю, не стоит говорить о том, сколько ел этот двигатель масла. Ел он очень много. Вот. Третий, вымытые кромки. То есть, от 4-го к 1-му у нас все улучшается. Здесь уже поменьше, то есть, так слегка видно. И здесь уже самое меньшее. То есть, 4-й цилиндр, то есть, снимаем головку на приоре и абсолютно всегда видим одну и ту же картину. Эллипсная гильза, где поршень вот так вот шатается. Вот. И вымытые кромки. Огромное количество нагара, а иногда и свежего масла, вот такого, как в данном случае, на поршне. Дальше я вытащу поршни и покажу, что у нас с юбкой. Там будет задир, маслосъемное кольцо будет засевшим, и оно будет полностью в угле. Гильзы будут задраны, ну, в принципе, здесь уже видно, но там я более наглядно покажу, гильзы будут задраны наглухо. Но это стандартная картина на любой приоре после 80 тысяч. Думаю, это известно всем. Ну вот, снял поршни. Картина везде одинаковая. Наглухо задранная юбка. Здесь поменьше, потому что это холодная сторона. Вымытые кромки. Вот здесь вот чистенько. И вторая сторона чистенько. То есть масло продавливало через жировой пояс, и оно попадало в зону горения. Огромный слой угля и масла, о чем я уже говорил. Но единственное, что удивило, что маслосъемное кольцо не так сильно село, как мне казалось. То есть видно, что маслосъемное кольцо еще, в принципе, оно в принципе не село, маслосъемное кольцо. Для меня это удивительно. Обычно оно бывает наглухо севшее и в угле. Но, естественно, гильза уже овальная, масло пробивалось очень жестко. Вот как-то так. Вот. Что мы здесь наблюдаем? Стандарт задранные гильзы. Вот. То есть хон как бы там еще видно, но задиры очень хорошие. Вот. То есть стандарт задранные гильзы, но вполне себе живые шейки коленвала. То есть вот так. И обычно еще хотелось бы отметить, я сливаю литр масла. Ну здесь что-то в районе 2-2,5 может. Конкретно данный клиент понимал, с чем имеет дело, вовремя заливал масло и вовремя обратился на ремонт. Но он понимал, на что идет, он уже понимал, что это будет именно вот так. Но одним словом будем делать. Дальше задача вытащить блок и отправить его на расточку. Купить поршни, купить запчасти и пока заниматься ремонтом головки блока цилиндров. Вот. Будем дальше делать. Вот показательная головка 16-клапанная с тотальным жором масла. То есть видно, то, что здесь корка 1 мм на всех колодцах. Вот, это нужно будет отмывать. И вот также я здесь впускные клапана я уже отмочил, немножко очистил. Дальше еще до блеска будем их дочищать. И вот выпускные клапана. Вот она корка, которая здесь имеется. Клапаны я все очистил, притер. Привалочную плоскость отфрезеровали 0,4 мм. Вот.
Далее по очереди очищаем распредвалы, прижимную плиту. Все это приклеиваем, прижимаем, ставим сальники распредвалов, задние заглушки, и в принципе головка готова к установке. Дальше покажу. Колпачки Виктор Рейнс. Головка собрана и готова к установке. Установили распредвалы, протянули прижимную плиту. Помпа охлаждения не протекала через прокладку, также не протекала через это отверстие. Однако имеется определенный люфт на помпе охлаждения, так что помпу будем заменять на новую. Натяжной и обводной ролик газораспределительного механизма также имеют небольшой свист и люфт. Естественно, ролики будут заменяться на новые. Помпа охлаждения будет устанавливаться ТЗА. Это оригинальная помпа, которую устанавливает АвтоВАЗ. Газораспределительный механизм в сборе будет заменен на Goetz Power Grip. То есть здесь в комплекте 2 ролика и ремень. Так, приступим к сборке. Вот. Пару слов о блоке. Блок на автомобилях ВАЗ выполнен из чугуна. И в частности именно автомобили ВАЗ блоки чугунные склонны к коррозии. Причем не поверхностному пожелтению, а проникающей коррозии, вплоть до того, что толщина стенки блока становится примерно как толщина стенки от банки пепси-колы. Собственно, чтобы такого не произошло, нужно блок очистить от коррозии и полностью выкрасить. Полностью остановить коррозию, ну или хотя бы ее отсрочить. Вот. Наружку полностью окрашиваем. Внутреннюю часть мы очищаем от продуктов горения, которые выделились на стенке блока в процессе работы. Поехали далее. Блок уже расточен под поршня. В поршни ставим мотор-деталь Black Edition. При расточке блока данный блок 126 у нас оснащается маслофорсунками. Маслофорсунки составляются в эти отверстия. При расточке маслофорсунки удаляются, потому что хон проходит в зоне масляной форсунки. При удалении масляной форсунки удаляется она посредством ударов. И как видно вот здесь, сопло форсунки заминается. Естественно, эта форсунка, как и ее друзья, отправляется в мусор. Вместо старых форсунок ставим новые маслофорсунки. Вот. В случае, если вы забудете масляные форсунки забить, естественно, о давлении масла речи быть не может. Придется заново разбирать двигатель. Вот. Вкладыши стандартные, шатунные коренные, полукольца для осевого позиционирования коленвала. Вот. Коленвалы, как я уже отметил, шейки коленвала без значительного износа, так что коленвал мы просто отмываем и оставляем и готовим к установке. Также коренные замки отмываем и готовим к установке. Так, ну вот, собственно, блок собран. Шатуны установлены, вкладыши, соответственно, новые масляные форсунки, все затянуто по моменту затяжки. То есть у нас коренные 68, шатунные 43 крышки. От руки спокойно вращается, то есть без всяческих проблем. Это говорит о том, что у нас нет зажатия коленвала. Ну, это является идеальным показателем, так что далее будем устанавливать блок вниз. Далее будет устанавливаться задняя крышка с сальником, маховик, корзина сцепления. Масляный насос я буду устанавливать позже. Почему? Потому что при установке масляного насоса выход, который стоит под датчик коленвала, препятствует тому, что выход, который есть посадочный под датчик коленвала, мешает установке блока в капотное пространство. То есть сейчас я поставлю заднюю крышку с сальником, маховик, корзину сцепления, опущу его туда, в капотное пространство, закреплю к коробке и далее там уже на месте установлю масляный насос и далее маслозаборник, поддон. Ну, это такая у меня тут схема. Каждый делает по-своему, у меня такая схема, мне так удобно. Крышка и задний сальник коленвала. Диск сцепления в нормальном состоянии, с хорошим остаточным ресурсом, его оставляем. Также незначительная выработка на корзине, лепестки, то есть с небольшой выработкой. Рабочая часть также с небольшой выработкой. Корзина сцепления в нормальном состоянии. Чего не скажешь о выжимном подшипнике.
Одной рукой показать не смогу, но выжимной подшипник подсвистывает. Так что его поменяем на новый. Выжимной подшипник поставим новый. Ну что ж, блок цилиндров установлен в подкапотное пространство. А тут я собрал пару шлангов. Эти шланги, ну и вообще все элементы, которые вы сейчас видите, относятся к системе вентиляции картера. Люди обычно очень легкомысленно к этому всему относятся, к этой системе вообще в целом. Из-за этого у меня жестко бомбит, из-за этого, пользуясь случаем, я решил это рассказать. Вот имеются вот такие шланги, то есть я здесь не случайно собрал. Все эти шланги относятся к системе вентиляции картера. Вот. Система вентиляции картера, если точно говорить, система принудительной вентиляции картера предназначена для того, чтобы удалять поршневые газы, прорвавшиеся через компрессионные кольца в масляный картер, разрежением в ресивере удалять их оттуда. Сделано для чего? Чтобы копоть не оседала в масле, а также чтобы не сработавшее топливо не оседало в масле, а так как бензин очень хороший растворитель, он нейтрализует смазывающие свойства масла. Вот, придумана система вентиляции картера. Со временем случается следующее. Пощупать невозможно, но я сейчас примерно продемонстрирую, что с ними стало, со шлангами. То есть по звуку слышно, что это уже давно не резина, это пластик. Вот. И такое произошло с каждым из этих шлангов. То есть они абсолютно потеряли свою резиновую способность. Также вот здесь интересные дефекты имеются. То есть, как бы это показать, вот, то есть дырочка здесь уже на вылет. То есть здесь трещина, то есть... Вот, как-то так. К чему это приводит? При разборке двигателя, вы, наверное, я показывал, это было очень хорошо видно, весь двигатель был загажен. И не именно камера разгорания, где продукты горения нормальные явления, а вот распредвалы, газораспределительный механизм под клапанной крышкой. Вот, это именно из-за того, что вентиляция картера была нарушена, собственно говоря. Также вот этот шланг, вот эта вот трубка, которая постоянно на 16-клапанных двигателях выпрессовывается. Сколько движков было разобрано 16-клапанных, всегда одна и та же картина. Вот этот шланг здесь не запрессован, он просто туда засунут и на что-то приклеен печальное. Естественно, он всегда отваливается. И вот на всех этих шлангах вот здесь разрежение теряется. И мы получаем то, что имеем. Весь газораспределительный механизм, распредвалы, гидрокомпенсаторы загаженные копотью и углем, собственно, который оседает в масляные каналы, забивает их, масло портится, то есть смазывающие свойства масла уменьшаются. Вот. К тому же еще некоторые люди убирают вот этот шланг, он приходит именно в этот шланг приходит в воздушную гофру, они в воздушной гофре глушат отверстие в воздушной гофре, а из клапанной крышки вот отсюда шланг отправляют на землю. Я уж не говорю, что это подсос воздуха, вообще как бы туда не лезу. Просто хочу сказать, что не надо так делать. На самом деле все проблемы именно отсюда. Даже вот в таком случае, где все шланги установлены, и они просто задубели, и в сумме разрежение очень сильно уменьшилось, и, собственно, вентиляция картера нарушилась. Из-за этого вот это привело к таким загрязнениям и к таким печальным последствиям, ребят. Так что как-то вот так. Далее устанавливаем головку на блок и начинаем собирать навесное двигателя. Ну вот, в общем-то, двигатель полностью собран и запущен. Работает абсолютно ровно, никаких помех нету. На педаль газа отзывается хорошо. Вот. Дальше делаем контроль некоторых параметров. Здесь есть парочка ошибок и обе касательно второго датчика кислорода, которого, собственно, у нас нету, так же, как и катализатора в выпускном коллекторе. Вот. В дальнейшем это будет устраняться прошивкой программы на Евро-2. Вот. А так, в принципе, по параметрам пробежался, есть небольшие замечания, но это мелочи. Вот. Уровень масла у нас нормальный. Кстати, хотел показать, какое масло заливал. Масло залил такое Genesis, Lukoil Genesis Armartec. Вот, синтетичка. Ну, в принципе, на офигительное масло себе тоже такое заливаю. И вам советую. Это нифига не реклама на самом деле. Блин, конечно, как реклама прозвучала, но и фиг с ним. Вот. Контролируем некоторые параметры. В принципе, здесь все ровненько. Парочку советов хотелось бы владельцам этого мотора. То есть, двигатель, если честно, сразу признаться, очень капризный. А капризный он именно к тепловым режимам. То есть, ни в коем случае этот двигатель нельзя перегревать. Очень капризное отношение масла, как его качества, так и пробега. То есть, каждые 8, а лучше 5 тысяч желательно менять масло. Вот.
Ну и, естественно, система вентиляции картера, которая у нас была в печальном состоянии, хотел сразу сказать, что все патрубки я заменил и хомуты. То есть в дальнейшем, в принципе, этот двигатель будет прокаживать. Вот. Ну, вот такие пожелания, в принципе, если будете их учитывать, если их всех будете соблюдать, то ваш двигатель свои честные 150 тысяч километров пробега пройдет. Ну, в общем, собственно, как-то так, ребят. Желаю вам удачи, всего доброго. Следующим автомобилем на ремонте будет Nissan Liberty с мотором в QR20DE. Такой потрясающий моторчик 2-литровый у нас имеется.